Сейчас я хочу передать слово для приветствия участников наших обсуждений заместителю начальника областного экологии Михаил Капитолова. Доброго дня. Дозвольте мне от имени администрации нашей Запорожской области приветствовать вас на этой исторической земле, земле запорожских казаков, вас. Я бы сказал, что вы тут, в этом зале, это Золотий фонд нашої української нації, тому що вам не байдуже, що буде завтра, що буде з нашими дітьми, що буде з країною в цілому і, і з землею, тому що земля сьогодні зовсім не така, як раніше ми думали, це маленька земля. По ітугам 3 року -го в Госуправлінні екології іздається ось така книга, яка називається «Твоє майбутнє земля за порогами», так ми її назвали. Вот. И здесь буквально по материалам национального доклада все, что касается Запорожской области, в динамике, в аналитике, как хотите, мы начали издавать. Первая книга, конечно, была где-то листов ли 30-40, вы помните. Сегодня это девятое издание, в котором практически весь этот анализ можно посмотреть. Буквально 5 или 6 территорий издают такие книги. И то не так, как у нас. Хотя я должен сказать, я посмотрел это в Донецкой области, у них обогатый При поддержке этого Орхусского центра, еще раз не побоюсь сказать, сайт общественный, открытый сайт общественной организации Запорожской области, который работал, работает и работает. Поэтому все-таки какой-то опыт есть. И еще, до вашего сведения, с гордостью хочу сказать, что пилотный проект, который при вашей поддержке, Министерство просвещения, в конце, даже не в конце, где-то, ну да, в декабре приняли решение, в январе пришли бумаги. Присвоен титул нашему пилотному проекту, это с 1 по 11 класс. Обязательно факультативное изучение называется экология ритм края. Причем разработаны программы, разработаны учебники.